А я считал, что украинцы, белорусы и россияне – это один братский народ. Но оказалось, нет. Азат Азатян – миссионер та батько трех детей. В Украину переїхав з Еревана у 1993 році. Жили в Донецкой области, в городе Торезия. В 2014 году мне, как и многим другим людям, пришлось выехать с этих оккупированных территорий, потому что я не, не был согласен с тем, А що там відбувалося? люди, которые жили в Україні на той момент вони не до кінця розуміли, що такое окупація, що, що таке Росія і що вона робить. рятуючись від російських окупантів, Азат переїхав з Донеччини до Бердянська, але нова хвиля окупації наздогнала мирне приморське місто у лютому 2022 року. Дуже швидко азат побачив істинне обличчя так званого «руського міру. Город находився в блокаді, нікого не впускали, нікого не випускали. І люди, які питалися виїхати за територію города, пропадали безслідно. І к нам почав їхати Маріуполь. Приїхали без глаз, хто то без рук, хто то посічений головою і спиною, хто то Подходит, говорит, давайте поедем обратно в Мариуполь. У меня мать там убитая, разорванная лежит на дороге, надо ее похоронить. У, у кого-то ребенок там погиб, у кого-то отец или мать пропали без вести. Мы понимали, что хотя мы находимся в оккупации да, и в блокаде, но наши проблемы по сравнению с теми проблемами, которые испытывают эти люди, которые приехали не только с Мариуполя, не только с Артаны, волноваки, с Мангуша и из других населенных пунктов, они гораздо жестче, чем наши. И мы начали их принимать всех. І в церквях, і в молитвених домах, і в школах, і в садиках, і у себе в квартирах. Через нашу квартиру пройшло более 150 семей, сімей, поки ми жили там. Ми їх купали, ми хадівали, ми их Ми мы вместе плакали. Серед біженців були люди, які потребували не просто прихистку. Для них було смертельно небезпечно залишатися в місті. Самым таким людям Азат вы решил допомагать. Есть в Библии место ⁇ Спасай взятых на смерть ⁇ Или неужели ты отвернешься? Приезжали семьи военных. Да и у нас в городе очень много было семей военных, жены, детей. Были медики, парамедики. Самые военные переодевались в гражданскую форму и выходили из окружения. Из Мариуполя, что делала церковь? Церковь их встречала, кормила, поила, прятала. Иногда доходило до такого, что мы перебивали а, татуировки на них, чтобы а, россияне не нашли какого-то следа. И ждали, пока заживут эти татуировки, а потом а, уже организовывали выезд этим людям по конспиративным квартирам. По подвалам их прятали, этих людей, чтобы не нашли. Потому что эти люди, они подвержены опасности. Их могли убить, расстрелять, изнасиловать, забрать в плен. Ну, много чего. И мы прятали этих людей, а потом э -э, вывозили. Я начал заниматься эвакуацией людей. Э -э, это было где-то... Числа 14-15 марта первая поездка моя была. У меня в машине было четверо женщин, двое детей, двое котов. С города Бердянска я привозил их в город Запорожье. Это 24 русских блокпоста. На каждом блокпосту а, останавливали, на каждом блокпосту тебя раздевали, а, смотрели татуировки, если они у тебя есть или нету, смотрели мозоли а, на плече, там а, следы отношения оружие, досматривали машину, досматривали твой мобильный телефон, заходили в облако. А мы попали под обстрел, стреляли из пулеметов, из автоматов, и мины летали, и снаряды взрывались. Кричали в машине вот это женщины, дети, даже коты кричали. спереди взорвался снаряд, он по касательной пошел, и осколки рассыпались по асфальту. И одним колесом, если даже я туда наеду, то моя машина вместе со всеми пассажирами останется там и нас ну, убьют. И самая распространенная молитва, которая есть во всем мире и сейчас очень часто произносимая в Украине – «Господи, помоги, и спасла нам жизнь». И сзади взорвался снаряд, взрывной волной подкинула машину. Мы перелетели через эти осколки и э, встали на колеса и поехали дальше. Каждая моя поездка это э, я каждый раз прощался со своей семьей навсегда, с женой навсегда, с детьми навсегда. Потому что я не знал, вернусь ли я обратно или нет. На то время расстреливали мирные колонны. И, Машины с мирными людьми, разорванные, с телами, валялись по дорогам, на обочинах. Иногда просто тела они машину забрали, а тела выбросили на обочину. Я понял, что пришло время вывозить семью, потому что ну, я был под прицелом у россиян, у их спецслужб. И я понимал, что они могут до меня дотянуться через семью. И семья находилась тоже в опасности. И я забрал семью, и семья уже была здесь в Запорожье, но я дальше продолжал заниматься эвакуацией людей. Я набрался опыта, уже не только я вывозил людей, но уже и организовывал колонны и всякими разными путями, и через минные поля, и ну, такими грунтовыми дорогами, что россияне не знали, организовывал выезды людей. И таких поездок было 25. И вот на 25-й поездке я вел колонну, и меня на самом последнем блокпосту, на нулевом, уже нулевой проходишь, и серая зона начинается, и прям на нулевом блокпосту ждали меня. Я думал по наводке, потому что у меня в машине были люди, там подполковник был, женщина с Азовстали, повар, парень с правого сектора, ну и остальные были гражданские, но они были все перемешку. Но никого не тронули. Они искали конкретно меня. И до этого искали. Но они думали, что Азат это позывной. И искали кого-то другого. Ну, а оказалось, все настолько прозаично и просто. Просто это меня зовут так Азат. Одевают на руки наручники, на голову мешок одевают и на допрос ведут. Но я думал, что это будет допрос но это был не допрос, это были пытки, били дубинками, били руками, ногами, подключали э, провода, били электричеством, подключали к ногам и не только к ногам, к, э, простите, к гениталиям, к ушам, к рукам. Когда подается электричество, ты так сжимаешься и все внутри сжимается, ты не дышать ничего не можешь, особенно, ну, и Пытаешься хватать воздух в том, у тебя на голове этот мешок брезентовый, они еще воду льют на этот мешок, чтобы ты меньше хватал воздуха. Но дневные пытки, они были не такими ужасными, как ночные вечерние пытки. Ночные пытки были они очень ужасные, они длились дольше, и они были более жестче и свирепее доводили единственно до логического конца но ну, не убивали тебя просто они не убивали они доводили до самого пика и останавливались как будто такое ощущение что они знали что делали они знали до какой степени довести и остановиться чтобы человек не умер вот я ну, шепелявлю до сих пор. Это все последствия того, что ну, пришлось благодаря русскому миру пережить на себе. Основные вопросы, которые они задавали, это были, где партизаны, где оружие, позывной, кому служишь? Вот такой вопрос. Ну, кому я служу? ну, электричество бьют, ну, нету времени не раздумывать, что-то там. Я, я, на ходу, служу Богу. И один другому говорит, говорит, пиши, говорит, куратор Бог. И другой пишет, куратор Бог, и они же дальше электричество шкрутят, а, бьют а, и спрашивают, какому Богу ты служишь? Они думали, я сейчас звание назову, имя, фамилия, должность там. Я говорю, а я так выпалил, три единому Богу, Отцу, Сыну и Духу Святому. И я такой они ж не видят, а я такой улыбаюсь сам в этом мешке. Мне так как-то радостно думал, слава богу, я засвидетельствовал и сказал, какому Богу я служу даже в этих обстоятельствах. Но они спрашивали, сколько денег брал с людей. Я говорю, ничего не брал. Как это ты ничего не брал? А как твоя семья живет? За счет чего? За счет выплат мы получаем переселенческие, за счет этого и живем. «А как ты машину заправлял?» Говорю, ну, заправляли братья и сестры, там, ну, они собрались, там, заправили машину. А ремонтировал кто? Говорю, братья и сестры ремонтировали. Я просто водил, ну, я держал руль, и все, остальное, ну... Бог делал через братьев и сестер. Мы, это не я один делал, это делала целая команда, это делала вся Церковь Божия. И не можно сказать, что это конкретно какая-то деноминация отдельная делала. Но это делали все верующие, которые ну, и сейчас делают. Тогда особо мы активизировались и поступали так, как должны были поступать. И для них было это удивление, как это так, что вы ничего не берете, как можно просто так, рискуя своей жизнью, бесплатно это все делать. Был такой момент, когда они меня забрали на допросы и начали спрашивать, как я стал предателем веры отцов и дедов, как я стал американским шпионом, как я стал иностранным агентом, потому что все баптисты это... Американские шпионы, иностранные агенты, для них они не понимают, есть ортодоксальная церковь, православная, которая их зомбирует. Есть только одна правильная церковь и одна, одна правильная вера, а все остальное это от дьявола. Это поставки сатаны, это шпионы, это специально сделано для того, чтобы увести людей от истины. И они этим апеллируют, и они этим говорят, что а, люди, которые обратились к Богу в других деноминациях, это не христиане. Они сектанты. А сектанты это негодяи. В один из дней я, я был в карцере, и со мной тоже другие ребята находились. Вот наступил момент такой один, вечерние пытки должны были уже начаться, и один из парней говорит, да ты не верующий. Если бы ты был верующий, то ты бы не оказался здесь. Вот, мы... нас взяли там за оружие, за то, что мы бывшие военные за то, что, ну, за определенные какие-то действия и над нами так не издеваются, как издеваются над тобой. Ты, наверное, большой грешник, и ты неверующий. И я такой сидел, я понимаю, что они хотят посеять во мне а, сомнения в Боге, и я понимаю, что, ну, они не правы, но через них пытаются ко мне ну, знаете, вот посеять сомнения сатана. И я тогда начал ему говорить, я говорю, слушайте, я говорю, ну, мне мой Бог, он не обещал недорогих машин. Мой Бог, он не обещал мне дорогих телефонов или хороший дом трехэтажный, хорошую работу с большой зарплатой. Он этого мне не обещал. Он даже не обещал мне послушных детей. Ну, небо, ну нету, нигде там не написано такого. Ну, что он мне обещал, что в любой ситуации, где бы я ни находился, он будет рядом со мной. Вот это вот мой Бог это обещал. И они такие сидят, а в это время уже начали открываться двери а, этих камер, а, и людей начинают забирать на ночные пытки. И они говорят, нам страшно. Помолись за нас. Я за них помолился, а за себя забыл помолиться. Открылась дверь нашей камеры и на военные тут спрашивают армян ты еще живой я говорю да выходи мы будем тебя убивать я не знаю сколько весили мои ноги но они были настолько тяжелые я не мог передвигать ногами но я понимал что если я не выйду они меня убьют здесь выйду там, убью там. На тот день, ну, очень сильно избили, и они думали, что они меня убили, и они бросили меня там на полу валяться. От пыток током у меня лопнули перепонки, у меня 4-5 зубов висело во рту, выбили у меня зубы, перебили ногу, но они думали, что я умер и меня оставили там. Ну, я не умер. После пыток током очень хочется пить, безумно хочется пить. И я никогда в своей жизни, ни до, ни после этого, я не испытывал такой жажды, как от пыток током. И я помолился, говорю, Господи, так хочется пить, помоги. Я в своем мозгу рисовал, как Бог должен мне ответить. Но я думал, сейчас откроется дверь, и зайдут эти россияне кинут бутылку воды, и я попью, и все будет нормально. Или там я себе рисовал второй момент. Думаю, может быть, они придут, отволокут меня на карцеры, и там я на карцере попью воды. Но и этого не случилось ни первого, ни второго. Это середина июля. Лето, курортный город, морской, город Бердянск. Дожди вообще там редкость, особенно летом. На улице пошел дождь. А там в углу была форточка, она была открыта. И по углу шел кабель-канал, по которому проходят провода. Я отстегнул одну сторону, как смог, вытер кровь эту и выставил этот желубок на улицу. И вот дождь капал в этот желубок, и я а, пил эту дождевую воду. И я, когда начал пить эту воду, я почувствовал, что мой Бог, мой Иисус, Он рядом со мной. Я Его не видел. Но я чувствовал, что Он рядом со мной. И это настолько вдохновило, это даже здесь, даже при таких обстоятельствах, стесненных, избитый, в крови, еле живой, но ты рядом со мной, мой Бог. И здесь даже ты меня не оставил. А потом наступило утро, меня забрали на карцер. Я 12 дней не мог ходить. Настолько меня избили, и я не мог двигаться, не мог ходить. И я ничего не ел, и зубы я просто, которые мне выбили, они висели, я взял их, ставил обратно в эти дырки. И они прижились. Они шатались, болели, но они начали приживаться. Наступил 43-й день. Меня опять забрали на допрос. Я плохо ходил, и мне на голову не одели мешок, дали самому дойти. Я увидел опять эти дубинки, трубы увидел, увидел этот агрегат, который только. Ну, единственное, знаете, что остается в таких ситуациях делать, это молиться. Ну, Господи, помоги, помоги преодолеть это все. И в это время открылась дверь, и зашел, ну, кто-то со спецслужбы, и я его не видел. Он говорит, что ты будешь делать, если мы тебя отпустим? Я говорю, ну если вы меня отпустите, я поеду к жене, к семье, к детям в Запорожье. Там мы Запорожье будем брать, там мы его будем бомбить, там мы подвинемся и возьмем и Днепр, и то, и я говорю, мне все равно. Я говорю, Где моя семья, там и я хочу быть. Сколько времени надо тебе? Я говорю, ну чисто теоретически мне нужно сутки. И вот он говорит, причина, по которой меня отпустили, видимо, за тебя очень хорошо молятся. Мы тебя отпускаем, у тебя есть ровно сутки убраться отсюда. Садись, пиши. И я сел под диктовку, написал, что претензий к Российской Федерации не имею, что спецслужбы и военные Вооруженные силы Российской Федерации ко мне никаких психологических, физических и моральных э -э, средств не применялось. Все средства э -э, возвращены меня в полном объеме э -э, и меня отпустили. Была это неправда, да, была. Но спустя несколько дней я уже оказался здесь, в Запорожье. Незважаючи на пережиті тортури й полон, Азад зі своєю сім'єю залишився в Україні. Допомагає військовим та цивільним як волонтер, мой Бог, він крепка скала. І він укріпляє по сьогоднішній день. Моя страна, моя родина, втора Україна. Я її люблю. Я і на сьогоднішній день маю можливість виїхати відсюди. На законах основаниях. Я гражданин Украины, но я здесь. И я знаю, что Бог меня использует. Здесь, для своей славы. И я хочу быть там, где хочет меня видеть мой Бог, а не там, где я хочу. Здесь под звуки взрывов и в чужих квартирах без своей одежды, без постоянной работы. Но у меня есть тот, который в любой ситуации, где бы я ни находился и при каких обстоятельствах я не был, он не предаст. Он рядом со мной. Самый главный по братым, но Иисус Христос.